Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі телеканалу ЄТБ програма у центрі уваги. І сьогодні будемо говорити про першочерговий пакет реформ для України. В гостях студії депутати Херсонської міської ради Станіслав Трошин, Євген Назарян, а також член громадської ради при Херсонському міському голові Володимир Макуха. Ради вітати вас в нашій студії. І а, почати хотілося б з такого питання, яке зараз а, є мабуть найбільш обговорюваним вже цілий рік. Ми говоримо про децентралізацію. І а, як ви вважаєте, чи а, зроблені певні кроки у цьому напрямку, чи дійсно Україна йде до децентралізації влади? Ну теоретично безспорно кроки по децентралізації йдуть, тобто ми отримали до міського бюджету. Акцизний податок, ми отримали чи не вперше податок на нерухомість, земельний податок багато інших податків. Тобто, в принципі, теоретично певні важелі впливу на ситуацію в місті і області, Київ нам передав. Але це відбувається на фоні подій, які відбуваються геополітичних. І зараз сьогодні, в умовах, коли наша країна фактично веде війну з агресором. Все эти важные влияния на ЕДИН очень влияли, потому что сейчас в этих условиях, условиях нашей экономики, впроваджувати додаткові податки для наших громадян, хоч вони підуть виключно на розвиток нашого міста, не є дуже доцільним, і в депутатському корпусі зараз думка, що на 15-й рік ці нові податки, окрім Акцизу, це не обговорюється. Ці нові податки впроваджені не будуть. Тобто реальні фіреальні фінансовий ресурс від децентралізації ми отримуємо на раніше 16-го року. Але кроки є, шлях пройдено. На жаль, якщо в позиції здобутків ми отримали лише теоретичні важливі, то от в позиції витрат ми з децентралізації отримали дуже серйозні речі, тому що нам передано всі відомчі лікарні, які були на фінансуванні держави, це серйозне питання. Нам передано всі диспансери, які були на державному забезпеченні, всі спеціальні школи, тільки в місті Херсоні це дві школи, це більше 8 мільйонів гривень на їх. Роботу, спортивні школи, і інші об'єкти. Тож децентралізація поки відбувається таким чином. Нам вже передано всі наші об'єкти соціальної сфери. Зараз всі селищні сільські ради, які є в Херсонській міській раді, передають нам також будинки культури, дитячі садки. Всі ці об'єкти має міська громада утримувати. А от фінансовий механізм, фінансовий зиск прямий від децентралізації, ми, на жаль, отримуємо в 2016 році. Але шлях розпочати. І ще таке питання, як Ви вважаєте, які функції має на себе взяти місцеве самоврядування ось в ідеальному варіанті? Ну, идеальных вариантов, я думаю, не бывает, потому что все мы находимся в той ситуации, в которой находимся, и многое, о чем уже сказал Станислав. Единственное, могу сказать, что невзирая ни на что, исходя даже из тех реалий, в которых сейчас находится город, необходимо предпринимать определенные шаги для того, чтобы город развивался, город привлекал какие-то дополнительные инвестиции и каким-то образом смог выйти из того сложного положения, в котором он находится. И в качестве примера можно Назвать, например, что двое депутатов городского совета в прошлом году ездили, вот один из них присутствует здесь, я думаю, он расскажет, в Польшу для перенятия опытом. Они привезли оттуда много наработок. Вот один из них через Меськову голову, по инициативе его, был передан на общественный совет. Это система совместного финансирования проектов для решения каких-то городских проблем, которые считает прерогативная территориальная громада. Был подготовлен нормативный документ на основании польского опыта по проведению конкурсов, который предусматривает как финансирование со стороны тех, которые данную конкурсную пропозицию предоставляют, так и со стороны городского бюджета. То есть было принято такое решение с учетом того, что, во-первых, проблем много, во-вторых, финансов достаточно мало. Таким путем и привлечение дополнительных ресурсов, и решение больших проблем. Кроме этого, забегая немножечко вперед, можно сказать, что учитывая то, что необходимо какие-то предпринимать шаги, у нас очень много говорят о реформировании, о развитии бизнеса, об улучшении инвестиционного климата. В Херсоне решили от слов перейти к делу и Миский голова Владимир Миколаенко инициировал на 18 июня проведение в Херсоне Международного экономического форума, Международного туристического форума, ну и в том числе мероприятие музыкальное, Крокмо и Бутне, для привлечения внимания, о том показать, что действительно здесь у нас все спокойно, нормально. И вот на 18 июня готовятся в рамках этого экономического форума целый ряд площадок, которые будут обговаривать конкретные проекты. И я надеюсь, что на выходе даже уже с этого мероприятия будут подписаны какие-то документы и начнется работа по запроваджению на территории Херсона тех или иных экономических площадок, которые обеспечат привлечение дополнительных ресурсов и обеспечат, естественно, по выходу дополнительные средства в городской бюджет. то есть ну, говорить мы у нас много любят, но надо делать и мне например как члену громадской рады очень приятно, что именно в Херсоне предпринимаются шаги дела не слов, а дела для того чтобы реализовывать, те возможности, они пусть очень маленькие в Херсоне, но их надо искать. И в этом плане, ну, я, например, со своей стороны считаю, что действие городского руководства очень правильно. И действительно, у нас привыкли кивать на то, что у нас происходит война, у нас идут боевые действия на востоке, у нас оккупирован Крым, Херсонская область является ну, в какой-то степени При фронтовій зоні. і кивати на это не на шкоту делать. І я думаю, в даній ситуації надо только подіржання городського керівництво. ні поступають абсолютно правильно. Дякую і до пана Євгена запитання враховуючи, от з точки зору міжнародного досвіду, в якому стані, на вашу думку, місцеве самоврядування зараз в Україні що необхідно робити. Ну, состояние у нас, еще будем говорить так откровенно, еще с советских времен, как было, так оно и осталось. Законы приняты, но поступают точно так же, несмотря ни на что. Мое одно из предложений, которое было, и слава Богу, сессия это приняла, мы обратились в Верховную Раду о разделении единого казначейского счета. То есть все городские деньги должны находиться отдельно у нас на счету. Есть э, от, зона ответственности, за которую сейчас государство дало и, и отвечает город. Вот э, из этого кошелька мы будем смотреть, как мы это будем финансировать. Есть обязательства э, государственные. Вот пускай они отвечают по своим обязательствам, как это должно быть. В принципе, в Польше так и есть. Если э, э, государство хочет одолжить денег у города, пускай это делает на цивилизованных э, началах. Не секрет, что сейчас финансируется, будем говорить так, война за счет городских бюджетов, действительно, и большие долги. Но это должно быть цивилизовано. Тобто це, якщо звернення буде прийнято, допоможе уникнути ситуації, які ми бачили неодноразово, коли місто воно залежить від держказначейства, коли проплати не здійснюються, так? Так, да, совершенно вірно. Це якраз вот і капітальні ремонти наших домов, ліфтів, дорог. Тобто, не платіжі, так, да, проходять заробітна оплата, а все остальне це вже. Вот Будем обреть так городские проблемы. Но эти проблемы уже выросли до такой степени, что 42 миллиона, если не ошибаюсь по последним данным, государство должно городу. Також говорили про проекти, які плануються, і можливо вже є якісь більш конкретні плани. Так, да, Благодаря децентралізації ми повинні прямий доступ до європейському кредитному ринку, к європейського фінансування. На прошлої сесії був утверджень план стало економічної енергетического развития. Сейчас этот план в Брюсселе на утверждение вже по ньому є перші результати. Тобто ми розуміємо, що несколько об'єктів. мы до конца года модернизируем в плане энергетики. Это будут больницы и школы. Сейчас идет на международном уровне притирка этих объектов. То же самое с переселенными перемещенными лицами. Благодаря тому, что дезинтерализация стартовала, мы как субъект городской совет смогли стать участником конкурса на выделение средств на реконструкцию общежитий для переселенцев. И сейчас такой конкурс мы выиграли. Один из трех городов Украины, который выиграл подобный конкурс. Также сейчас идет большой экологический проект по строительству модульных секторов для школ, которые перенаселены. В Херсоне есть несколько перенаселенных школ, это школы в пригородах, Антоновка, Камышаны. Я знаю, что по первому такому проекту у нас уже есть победа, то есть модульный класс на 8-9 кабинетов мы получим в финский домик по такому проекту. Сейчас очень надеемся, что нам удастся это сделать и со второй школой, там будет второй этап грантового финансирования. То есть с точки зрения выхода на международный рынок денег, на дешевые кредиты международные, на грантовую безвозвратную помощь, Здесь бесспорно децентрализация наш помощник, потому что э, по всем положениям местное самоуправление получило определенные права. А для европейцев, для людей, которые привыкли действовать по закону, это серьезный сигнал о том, что с муниципалитетами, с местными советами можно иметь дело. Мы с Владимиром Макухой и еще с рядом членов общественного совета при городском главе, его советников и чиновников были недавно в Литве. Изучали там опыт наиболее успешных самоуправлений – вильнюсского, Кауновского. И я вам скажу, что страны, которые сразу после 90-х лет перешли к сильному местному самоуправлению, там местное самоуправление совсем на другом уровне. 80% программ в Вильнюсе профинансированы грантовыми и дешево-кредитными деньгами Евросоюза. В то время как у нас здесь за бешеный процент строится мостопереход, украденный еще год назад фактически. И, и, и Вильнюс, ЦК у нас все эти проекты делают по 3-4% годовых европейских денег, что, конечно же, для их местных бюджетов является куда более простым реализацией, чем наши сумасшедшие проценты 25-30-40. Ну, в принципе, делать работу под такие проценты – это фактически преступно. И те депутаты, которые здесь сидят и не голосовали за строительство мостового перехода за 30%. Поэтому сейчас задача, которая ставится и мэром, и Радським совітом це привлечення таких средств, робота з грантовими деньгами, робота з невозплатною допомогою, робота з дешевими кредитними средствами. Дуже надеюсь, що в найближчому часі зможемо ще презентувати результати цієї роботи. також штуркнулися вже такої теми, на одному рівні з децентралізацією, також часто говорили протягом цього важкого року для України про антикорупційні реформи, про боротьбу з корупцією. І до Володимира Макухи питання як до члена громадської ради. Як ви вважаєте, чи дійсно може сильне місцеве самоврядування стати ефективним інструментом для подолання корупції в Україні? Ну давайте, опять же, на конкретному примірі я вже буквально пару слов сказав о том, норматів документі, який депутати городского совета прийняли опираясь на польський опыт 20 февраля на сесії, Это процедура. Конкурсной реализации путем проведения конкурсов решения тех или иных городских проблем. Нам предусматривается, что, во-первых, в городском бюджете уже предусмотрены определенные средства по распорядникам кошки, по тем проблемам, которые существуют у города. В рамках этих проблем будут объявляться конкурсы. При этом Исполнительным, э, и, скажем так, одним из контролеров, на которых это возложено, понятно, является распорядный Кошек корж, исполком. Но э, конкурсную комиссию возглавляет представитель депутатского корпуса. При этом подрядную организацию определяет представитель там, либо общественной организации, либо там, органов самоорганизации населения, либо ОСББ тот, кто подает проектную пропозицию на конкурс. То есть получается трехкратный перехрестный контроль. Более того, предусмотрено таким образом, что первоначальный взнос на решение этой проблемы по договору осуществляет та организация, которая подала пропозицию и выиграла конкурс. После того, как данный этап работ выполнен, только после этого напрямую деньги оплачиваются распорядным комкоштем подрядной организации. При этом контроль предусмотрен как со стороны общественности, так со стороны депутатского корпуса и распорядок Коштев, который отвечает за целевое использование средств. То есть коррупционная составляющая сводится при данной механизме практически к нулю. То есть тут э, уходят в небытие те, к которым мы привыкли многие там так называемые откаты там, и прочие вещи, потому что в данной ситуации с одной стороны это сделать невозможно, с другой стороны это сделать невыгодно и на это никто не пойдет да и да, нахи... и, да <смех> и, <смех> и опять же мы говорим <laughs> о том что мы перенимаем какой-то опыт говорим о том что мы стремимся в Европу мы подписали ассоциацию с Европейским Союзом, мы будем перенимать опыт. Это как раз опыт польский, тот, о котором говорил Евгений. Это как раз вот он был один из членов делегации, которые ездили в Польшу. Они привезли этот опыт совместно с общественностью, опираясь на опыт польский, адаптировали его к действующему законодательству украинскому. И город Херсон выступил, скажем там, одним из локомотивов по Украине в реализации этого европейского опыта. Дякую. <связать> <Вольно> одно предложение <связать> добавить <связать> по этому поводу. Уже есть первые реальные результаты такой работы. Вот буквально позапрошлой неделе мы презентовали новую дорогу на 22-й Что дает софинансирование да, вот с громадой, с жителями определенной территории, с предпринимателями. Где-то полгода назад мы серьезно занялись проблемой реконструкции этой улицы, и тогда был ряд предпринимателей, которые работают на этой улице, у которых есть там производственные плоскости, складные площади, и мы обратились к ним с целью, давайте сделаем софинансирование, 80% возьмет на себя город, 20% возьмете на себя вы, как люди, которые непосредственно пользуются этой дорогой такое соглашение было получено, и тогда мэрия была поставлена четкое условие. Тогда вы выбираете как предприниматель подрядную организацию, и вы контролируете качество выполнения работ на каждом этапе их выполнения. И вот результат есть. Дорога, я думаю, одна из лучших дорог в области. Сколько раз мы не приезжали туда на объект во время строительства, предприниматели постоянно там. Они, как люди, которые вложили часть денег в это средство, кровно заинтересованы в том, чтобы работа на пользу горожан была проведена качественно. Поэтому мы верим в то, что проект привезенный Евгением и Мариной Войтенко, проект, который разработан общественным советом, один из важнейших комитетов, которого возглавляет Владимир, он позволит нам как можно более эффективно использовать бюджетные деньги. Во-первых, это элемент антикоррупции однозначный, потому что если человек знает, что ремонтирует его крышу, и работа будет проведена сегодня с 9 до 3, то он найдет возможность проконтролировать, кто это делает, как, из каких материалов. И второе, что важно, это работы выполняются именно те, которые нужны людям. Но человек никогда не будет финансировать работу, которая для него не первоочередная. Так То есть тут да, это реализация наиболее первоочередных задач, которые видят сами горожане. Дякую. І е, останнє у мене питання таке, е, враховуючи, що місцеве самоврядування дійсно має бути сильним, має е, нести відповідальність і мати більше повноважень. Як ви вважаєте, чи потрібні е, зміни у виборчому законодавстві, коли ось, е, самоформується місцеве самоврядування? Якщо потрібні, то які? Ну я думаю, що ми в цьому питанні, скільки людей, скільки буде ні. Ну, лично я, хоть я и прошел по мажоритарке, у меня на данный отрезок времени сложилось мнение о том, что должны быть открытые партийные списки. Потому что взяв бы ответственность на себя какая-либо политическая сила, если она будет плохо работать за нее, в следующий раз никто не проголосует. И хотелось бы все-таки нашим зрителям пожелать больше думать и действительно более активно участвовать в выборном процессе. И э, смотреть э, реально, какими делами э, та или иная сила э, доказывает, что она умеет работать. Это первое. Ну, а второе здесь... Все, опять же, зависит от Киева. Как у нас, они там решат за нас, как мы должны жить. Но мое о, глубокое убеждение, что территориальная громада должна сама принимать решения, смотреть, кто ей больше подходит, и правильно делать выводы и голосовать. То есть про любом законодательстве все равно выборцы имеют. Это однозначно. Да. Вот так? да, это однозначно. В наших условиях надо немножко быть более активным. Но это, опять же, все зависит от законов, те, которые сейчас на данный отрезок времени действуют. Дадут больше полномочий, действительно дадут те речи и влияния, которые у нас будут. Да, тогда действительно, как и в Польше, станет немножко получше. Дякую вам за цікаву розмову. І нашим телеглядачам хочу нагадати, що сьогодні ми говорили про першочерговий пакет реформ для України, зокрема про питання децентралізації. І в гостях студії були депутати Херсонської міської ради Станіслав Трошин та Євген Назарян і член громадської ради при Херсонському міському голові Володимир Макуха. Прощаємося з вами до наступних зустрічей.